Привет всем! Сегодня я хотела сделать вот такой веночек, но потом посмотрела, и у меня не снималось видео. Так вот, начинаем уже вот так вот. Смотрите, чтобы сделать такой венок, нам понадобится всего лишь такая вот леска. Сейчас вам покажу ее. Вот у меня такой моток, но она не должна быть толстая. И смотрим ее по голове, чтобы хорошо сидела. Ну, то есть потом здесь закрепляем скотчем бумажным, чтобы не цеплялось к волосам. Я купила вот такие розочки на уже таких лесках. Вот. И тоже на лесочках. Сначала нам надо, так, посмотрим, примерно центр выявить. Правильно? У нас вот здесь белый центр. Вот. И вот центр у нас напротив. Я сделала одну сторону 12, потому что у меня в одной пачке было 12 штук. Вот, в одной пачке 12, значит, я делаю 2 уже здесь, по центру, значит, 10 сделаем вот здесь. Путем наматываю вот как спиралькой, вот этот сам кончик, которым приделана розочка, сама леска. И с другой стороны точно так же. Вот. Белая не будет, скорее всего, не видно, так как мы еще намотаем, и там уже, если просвет, то это ничего страшного. Вот. И как бы пока что у нас получается вот так. Берем, так, с одной стороны я уже сделала 1, 2, 3, 4, 5, ну и 6-я вот. Значит, еще 6 нам надо уместить вот сюда. Это все легко, так что можете даже и там вот буквально эти 12 розочек, конечно, они небольшие, но они для венка очень подходят. Я купила 2 пачки, 50 рублей одна пачка. Вот, и в одной 12 штук. Это очень даже хорошо на один венок подойдет. Да, у меня здесь петушок висит. И год петуха, так что за окном у нас ветер просто, не знаю, просто это серьезно. Это не серьезно. Нет, дождь. Это вот так вот. Берем, ну, у меня здесь по размеру вот этих 2 пальцев. Я отмеряю размерчик. Ой. Беру вот так вот, пришпандуриваю. Ну, смотрим докуда. Вот так вот. И вот так вот по кругу самой основной лески, как будто лоза, или как это называется. Вот так вот делаю. И у нас, получается, она вот так держится. Вот, немножко уже получается. Вот. Пока что так. Еще надо, получается, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Еще 5. 5. Давайте отложим 1, 2, 3, 4, 5. Вот это все остальное сюда. Я сразу себе отложила. Так вот. Берем, отмеряю себе вот так вот, примерно сюда. Ну, вот так вот. Там, конечно, где мы видели, ну, в зоопарках, как вы знаете, где это продают везде. В принципе, на площадях всяких, на ВДНХ мы были, и там это стоит 300 рублей. 300 рублей. Я купила 2 пачки за 100 рублей. Еще мы ходили с мамой туда, ей надо было купить кое-что. И вот, мы купили, получается, за почти что 200 рублей. Мы еще 4 пачки таких полных, ну вот, примерно вот таких вот, как половина этого пакетика, вот таких вот полных, прям, не знаю, до краев, купили на 200 или даже 100, ну, почти 200 рублей. То есть, а 300 рублей за вот такой венок отдать. Я понимаю, конечно, здесь нету белого там, но, блин, я лучше куплю еще там, можно было кучу всего остального купить. Вот. И давайте уже закончим наш веночек. Еще 4 штучки надо пришпандорить. Примерно 1, 2, 3, 4. Ну да. Конечно, немножко я с размерами не была права, но ничего страшного. Вот, опять так вбиваю, можно сказать.
конечно, так это и называется. Вот так вот. Одна сторона уже очень красиво получается. Мне очень нравятся такие веночки. Я всегда хотела себе такой венок. И вот у меня появилась возможность сделать его. Если я буду тихо говорить, извините меня. Я просто думаю, сейчас не могу так орать сильно, прям чтобы... Вот. Так вот. Я, если вы знаете, очень большая фанатка сериала «Виолетта». Ну, как большая? В смысле, я посадила сейчас свою подругу, Камилу, как вы знаете, которая сейчас едет в Абхазию, и скоро будет очень много, будет много влогов. Да. Вот. Скорее всего, мне не получится по расчетам, мне еще 2 штуки вот сюда надо пришпандорить. Хоть, в принципе, можно вот сюда одну сделать, чтобы здесь было, а то здесь мой палец аж просвечивается. Ну, не знаю, сейчас решу как-нибудь. Давайте я сейчас сделаю и покажу уже вам, этого смысла нету. Так вот, решена проблема. Так, я оставлю эти штучки. Сколько останется проблемных, ну, не проблемных мест, я имею в виду, где будет очень много, ну, места оставаться, там, допустим, не вот эти 2 моих пальца, а больше, то там уже прикрутим эти штучки. Так что делаем сейчас вторую сторону. Вот, примерно вот так. Беру. И прям потуже делаю, чтобы держались. Они, конечно, и так держаться будут, в принципе. Я думаю, что 12 часов будет очень большой на мою голову. Но, в принципе, если их делать почаще, то это даже будет, наверное, красивее. Вот. Зацепилась. Опа. Так, ладно. Давайте не сейчас это будем заниматься, я буду потом. Так вот. Еще вот эту половину, как видите, надо сделать. Пока что вот так получается. Не знаю, еще выложу, не выложу это видео. Не точно. Но, скорее всего, выложу. Так как у нас... Поэтому сейчас нужно поближе даже делать. Так как у нас сейчас мест даже 2 лишних осталось с той стороны. Так что тогда примерно можно даже и... Кстати... Хотела сказать, ну, не точно это еще, но, возможно, тоже буду делать сходки еще. Подписчиков у меня не так много, которые даже, возможно... Ой. Подождите. У нас это... Трагедия. Ладно, давайте я хотя бы сейчас исправлю эту трагедию. Покажу вам. У меня отвалилась розочка от этой. Так, ладно. Панику не будем разводить. Сейчас утрясем эту проблемку. В принципе, вот это всегда эта проблема. Хотя это не очень. Ну ладно. Тогда возьмем другую. Ладно, я возьму и сделаю еще несколько и покажу вам уже, как это, собственно, будет выглядеть. Сколько я там 3 штуки сделаю, покажу вам, допустим. Места тут еще много, по-моему, 2 или 3 сделала. Ну, я сбилась со счету. У меня в голове просто еще свои проблемы, но это ладно. Вот, у меня еще вот впереди. Одна, слава богу, еще только одна сломалась пока что. Ну, это ладно. Вот еще есть такие, так что у нас еще штук 7 штук у нас еще. Штук. Ну ладно, 7 штук у нас еще. Давайте еще сделаю там 3 или 2, покажу вам. Потому что смысла нету показывать каждую, как
в процессе, потому что время вам будет нудно смотреть, так что давайте сейчас увидимся. Смотрите, уже совсем чуть-чуть осталось, штучки 2 или даже 3, но у меня еще есть 4 штуки, это хорошо, что у нас как бы одна только порвалась, ну, точнее у меня, да, ну, у нас, я просто с вами разговариваю, у меня так автоматически у нас, вот, мне кажется, что вы со мной сейчас сидите, все тут 25 моих подписчиков, да. Так много достижений. Ладно, это шутка. Так вот. Ну, как-то вот так пока что получается. Еще немножечко осталось. Немножечко. Я, кстати, так подумала, знаете, я увидела эти венки, такая говорю, а почему бы самим не сделать, когда такие деньжища, 300 рублей, на которые можно покушать хорошо в хорошем ресторане, да, на которые можно покушать в хорошем ресторане. Зачем все это? Зачем отваливать такие большие деньжища? Ну вот, получился такой веночек. Сейчас еще не знаю, может где-то придется добавить. Вот здесь, наверное, один добавлю. Не знаю. В общем, сейчас решу. У меня получился вот такой веночек. И давайте уже прощаться, потому что видео длится очень долго. И всем пока-пока-пока. Всех люблю. Подписывайтесь, точнее внизу уже. Да, привыкла вот так показывать. Вот у нас получился такой веночек, да. Подписывайтесь внизу, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои видео. И пишите мне хорошенькие комменты, я буду рада вам. И вот получился такой веночек. Вот здесь сейчас зеленой ленты еще сделаем. Я сейчас вам покажу, в общем. Попрощалась заранее, чтобы потом вам уже не стоять быстро ля-лям-балям, чтобы вам скучно не было. Извините, что тогда все так в спешке рассказывала. Ну, в общем, вот, просто мне надо было провожать гостей. Вот мы обвили вот такой ленточкой, и все получилось просто идеально красиво. Не то, что там за 300 рублей, получилось вот так вот. И очень красиво даже. Мне кажется, здесь лучше, чем там. Я вам скажу, там это было просто все очень криво. То есть там розочки просто на суперклей. Ну, вот этот, не суперклей, который... Как это сказать? Горячий клей, вот, вспомнила. И этот горячий клей вообще некрасиво смотрелся. А вот здесь хорошо, что мы еще лентой обвили. Это просто замечательно. Это самый лучший венок в моей жизни. Мне кажется, да. Вот. Очень красиво, для фотосессии особенно. И давайте всем пока-пока-пока. Подписывайтесь, нажимайте на колокольчик, пишите свои хорошие комментарии. И в описании будет ссылка на мой ФК. Пишите мне, я всех добавлю. Ну, в принципе, да. И на этом все. Люблю вас и целую. Буду рада видеть хорошие комментарии. То, что вот так вот... В принципе, радует, хорошие комментарии радуют всех, так что не поленитесь.